я сегодня буду праздновать день рождения. Так, этот праздник мог бы у меня быть, наверное, самым грустным, наверное, за последние мои 20 с хреном лет. Кошмар. Но погода подугадалась, как я и просил, высшие силы. Вот, ветер небольшой, не сильный. Солнце, ну, облачка немножко летают чуть-чуть. Красота, в общем. Эй, ну все, за меня, красавчик. Ау, сальцо. Пьем глинтвейн. Вот. Сейчас я немножко об этом расскажу. О, хорошо. День военный. Скромный кемпинг. Скромная компания, семейная, теплой. Сейчас придется, конечно, мне водички набрать. Да, еще есть все. Придется немножко за водой сходить все равно. Потому что это несказанная роскошь. Сейчас быть на природе недалеко от источника и не набрать воды домой. Вот. Тем более, что я пару дней назад болел и не мог ездить. Вот. А ко дню рождения немножко более-менее стал себя ощущать хорошо. И сейчас буду глинтвейнчиком лечиться потихоньку. Да, как и хотел, все нормально у меня получается. Ну, глинтвейн, кстати, глинтвейн такой напиток фестивальный. Его, допустим, в разных странах по-разному даже его пьют. Есть просто пьют, ничего не закусывая. Допустим, в Австрии любят, как ну, и в Германии, я так понимаю, это на фестивалях его разливают, как раз под открытым небом. Вот как я сейчас. И да, под открытым небом лучше всего пить. Реально, если в это помещение все равно душно, особенно если не много людей, это там день рождения или что-то в этом духе вы решили с глинтвейном отметить, как я. Получается, будет душно, и этот горячий напиток, он не пойдет. Ну, разве что у вас зимой нет отопления. Ну, кстати, наверное, буду гореться еще не раз. Таким образом. Вот. В принципе, недорого получается. Вот и вообще, можно сказать, по-скромному я отмечаю в духе времени. Свой день рождения. Я решил показать это. Пока моя супруга занимается сбором хвороста. Я тут видео записываю. Ладно, пошел я за водой, пока хворостина не получил. Гера какал. Все, mission complete. Теперь можно спокойно сидеть дальше, бухать глинтвейн. Наоборот, я буду много говорить. Да, глинтвейн на природе самая тема. Особенно осенью. Потому что летом на глинтвейн бы нападали всякие мушки, букашки. Особенно задалбали комары, наверное. А даже, может быть, и ос. А так, их уже давно нет, они все попрятались. Просто одно удовольствие. Хлебожор. Хлебожор. Бывает. Хрен распалишь, и ты для верности. И сейчас все алкоголики мира. А, что ты делаешь? А мне пофиг, я не алкаш. Хотя да, немножко глинтвейн сегодня эту догму подрывает на корню. Все, зато без проблем, без всяких там нюансов неприятных. Да, в общем, спирт, конечно, не помог. Он пыхнул и потухло все, короче. Помогла, кстати, что неожиданно туалетная бумага. Когда я в одном видео я говорил, что она не горит, а тлеет, но на самом деле, если ее... Да, она тлеет, но если на нее дуть, то она как бы, да, раскаляется, нормально идет, да. Так что вот так-то. Теперь, ну, осень, все уже сырое, у нас недавно дожди шли, конечно. Это еще повезло. Ну, сейчас разойдется, дело пойдет. И... Вот, хороший костер. Мы будем запекать картошечку. Да? Будем запекать картошечку? Да. Не хочу. Все. Оба. Так. Так.
по-моему, всяких там в Австрии, в Германии, насколько я читал, там глинтвейн принято подавать со всякими закусочками. Она буженинка или это сало. Вот. Запиваешь глинтвейнчиком. В принципе, лучше без буженинки. Глинтвейн так многие не понимают, как это горячее вино пить, но тут же фишка в этих всяких добавках. Там корица, гвоздика, там разные кардамоны, ну, куча всего разного там добавляется. Это много рецептов. И он такой, особенно на природе, в прохладненько, так делаешь первый глоток, и тепло пошло. А во рту этот смесь этих ароматов, в общем, блаженство. Всем советую. Что еще? Ну, некоторые еще со сладостями едят, пьют глинтвейн. Но у меня для этого на мой день рождения припасены несколько эклерчиков. В принципе, потому что торт с собой, ну, понимаете, вести это не очень удобно. Вот. Вечером еще посмотрим. Вот. Да, хотелось бы, конечно, мне посидеть с друзьями, так побольше всех собрать, но такая обстановка. Сейчас кто где. Не всем получается приехать. Вот, поэтому всем друзьям привет. Так, Димончику там, Аньке привет, Вовке там, Кириллу. Всем. Вот, если будете смотреть, обязательно вам ссылочку скину, вы хотите или не хотите посмотреть. Вот так и отдыхаем. В предзоне АТО. Да, буквально сегодня, можно сказать, огорчился. Узнал я, что Георгиевку, которая находится возле Максимилиановки, там, по-моему, сегодня грады работали. В общем, ну, стараюсь об этом не думать. Все-таки мой день, а завтра уже будем дальше грустить. Сегодня, думаю, имею право раз в год повеселиться, несмотря ни на что. Хоть так даже скромно. Что такое осень? Это бревна. Бревна над цареющей землею. О, коровы. Священные животные. А день нема? А еще не показали. Куда дуля, туда дым, куда дуля, туда дым, куда дуля, туда дым, куда дуля, туда дым. Так, а вот наш десерт. Ну, одна часть, что ж, пироженки. Вот. Какой кайф. Вспомним детство. Ну, правильно, день рождения — это праздник детства. Вспоминая детство, печем яблочки. Красота, да. Поруить. Так, закопал картошечку в жар. Сейчас доставать. Идет планомерное убивание моей без того тщедушной палатки. Ага. Ты хочешь поломать мою палатку? Нет, конечно. А что ты делаешь? Ну да, просто дерусь. Картошка не пропеклась. Не знаю, может из-за того, что землей присыпали почему-то рецепту. Да? Может потому, что поспешили, жара была маловато. Да. Меня копьем хотели загарпунить только что. Именинника. Хотя говорить именинник неправильно. Именинник — это когда день по святкам, когда ты родился, тебя называют. Я не по святцам названный. И слава Богу. Что ты делаешь? Что, будем дома жарить, короче, эту картошку. Какой замок-то, мама? Где замок-то будем ломать-то?